Всем привет! Сегодня видос такой, связанный с проблемой писка в автомобильной акустике. В общем, случается такое, что в один прекрасный момент заводите машину, включаете свою любимую музычку, а в динамиках, даже на самой минимальной громкости, да даже если громкость в ноль, появляется писк в динамиках. В общем, на заведенной машине, чем сильнее давите на педальку газа, тем сильнее начинает пищать звук в динамиках. Зачастую это бывает у тех, у кого голова подключена к усилку. И, допустим, передние динамики подключены напрямую к голове, а задние там кинуты на усилок и САП. Так вот, как раз передние не пищат, а задние начинают пищать. И при этом появляется шум при шевелении проводов возле головы. В общем, сегодня расскажу наглядно, как это устраняется и в чем это проявляется. То есть сейчас продемонстрирую. Вот конкретно у меня сейчас такая ситуация. Звук выкручиваю на 0. Завожу машину. Сейчас голова включится и вот классный звук такой появляется. При нажатии педальки газа тональность меняется в такт нажатию педали. Это помехи от генератора идут. Если у вас такая же проблема, то вам сюда. В общем, устраняется это, в принципе, довольно легко. Сейчас покажу как. По-хорошему, конечно, разбирается голова и меняются резисторы, которые идут на землю от линейных выходов. Для тех, кто не хочет заморачиваться или руки растут не из того места, предлагаю такой вариант. Выключаем магнитолу, вытаскиваем ее из шахты, максимально аккуратно, не выдираем ничего. И вот у меня тут наготове проводочек. В общем, что нам сейчас надо сделать? Берем просто обычный провод, зачищаем с одной стороны, вернее с двух сторон, и контачим его в любое место, то есть на левый или на правый канал линейки, на минус, то есть на внешнюю обойму. Он должен только на внешнюю сторону цепляться, внутрь гнезда он попасть не должен. Зачищаем сантиметра 2, там пополам разделяем и обматываем. Второй конец провода цепляем в любое место на корпусе магнитолы, там где нет краски. Допустим, вот на винтик можно. Я его закрутил сразу тут рядом с линейкой. Можно вывести куда-то подальше, где у вас есть винтик. Можно сверху, можно снизу. Главное, чтобы не мешало залезть в шахту. Надо соединить обойму с минусом. На корпусе у нас везде минус. Оно разведено там с платы. Все. Неважно на какую линейку. На правую, левую, они вместе там соединены. И запихиваем голову назад. До конца можно не запихивать, дабы убедиться, что это работает. И включаем. Звук есть уже хорошо. Сейчас проверим, пропал ли писк. Опача. Звук есть, а писка нет.
Так что пользуйтесь. Случается такая беда и у того, кто вынимает эти линейки на горячую. То есть на включенном усилке, на включенной голове выдергивают либо с той стороны, либо с этой. Поэтому не рекомендую.